Всем привет! С вами Андрей Немец, и мы продолжаем ремонт в квартире. И сейчас я попытаюсь болгарочкой пройти все швы, все стыки, точнее, досок в этой комнате. Определюсь с лагами и будем уже засверливаться и протягивать все саморезами. Не забывайте использовать средства индивидуальной защиты во время работы с режущим инструментом. Хреновая была идея беспалые перчатки одевать. Ну вот, каких-то полчасика. Фу. И одна комната готова. Одну комнату, как это назвать правильно, профрезеровал или как, потому что же на болгарке фреза стоит. Вот. Сейчас подметем и поедем дальше. Очень удобно одной рукой делать. Почему сделал так? Потому что здесь был горб. Я решил сперва его стянуть, потом уже края. Здесь как-то нормально доски лежат, не шатаются, ничего. И так много-много раз. Ну вот, собственно, так сказать, результат. Думал, что это все фигня все-таки, а нет. Вот, протянул доски и гвоздик вылез. Вот так вот, работает, значит, теория. Так, ну вот. Все прокрутил, подмел тут как смог. Очень жалею о том, что нету пылесоса вообще. Ну и, собственно-то говоря, не скрипит, помогло, вообще классно. Посмотрим, как в других комнатах будет. Надеюсь, что также удачно все. Ну, думаю, на сегодня можно закончить, да и дела еще есть. Поэтому давайте, всем пока, до новых встреч.